Высокая душа, что свой уход до времени в иную жизнь свершает, получит сан, какой ей подобает, и в лучшей части неба мир найдет. Мне Марсом и Венерой ли взойдет она звездою? Солнце утеряет свой блеск, узрев, как жадно обступает ее блаженных духов хоровод. Четвертую ли сферу над головою она увидит? В троице планет не будет ей подобных красотою. На пятом небе ей приюта нет, но выше взмыв, она затмит собою Юпитера и звезд недвижных свет.